Всем привет, с вами снова Васильчики Маша и Федя Степановы. И сегодня мы будем снимать челлендж. Этот челлендж я придумала сама и назвала его без слов. Федя должен будет закрытыми словами показывать Артем показывает какими-то слова, а я должна буду угадывать. Давайте начнем. Домик. Мостик. Звезда. Ну, просто звезда. Чего? Змея? Змея? Я сейчас стояла не по правилам, я узнала, что это. И если я не знала, я бы никогда не догадалась. Ребята, это был кальмар. Представляете? Вот дальше. Устрица. Ну, ракушка. Что? Ног? Господи. Боже мой. Давай покажу, что у меня. Война. Пистолет. Это была охота. Нет, ты больше никогда не будешь показывать. Ты просто дурак. Показываешь. Теперь я буду показывать. Нужно было паузу поставить. Балерина. Птичка. Палец вверх. Лайк. Лайк. Так бы я подумал, что это какой-то химик. Он тоже так делает. Angry. Медведь. Ангел. Странно, ангел. Робот. Боги. Танец. Уже 3 минуты идет. Майкл Джексон. Все. Надеюсь, вам понравилось это видео. Подписывайтесь на наш канал, ставьте пальцы вверх, пишите в комментариях, делитесь этим видео с друзьями. Это было все. Всем пока!